мешайте камере работать. Накрой! Давай, бас! По кругу иди! Главное жестко встречать. Молодец, такой пас дал. Да. Блин. Давайте играйте. Плотнее. Ну не было. Не было, ты что свистишь, Матрас? Почему начал? Где второй? Вообще, да, ну... Непорядок какой-то. Второй, наверное, дома сидит, пиво пьет. У него 8 марта. Блядь, ну ты ебали. А что игру остановил? Он все-таки шайбу отпустил. Нет. Взял? А потом отпустил. Не отпустил. Ты этот выковырял. Плотнее играй, плотнее! Что-то очень близко стоят. Не должны так близко стоять.
Молодец! Надо разрядить обстановку. Рыльков! Коля, вперед! По кругу, по кругу! Хорошо, Илья. Выбивай! Молодец! Что вы творите, ёб вашу мать? Пас давай, пас! О, молодец! Судья, уйди с дороги нахрен. Стрель! Стрель! Куда не забрали, пятится. Они прямо в ворота жопой въезжают. Раньше встречайте. Я говорил, у нас это раньше. Кузнецов, встреть его! Вот. Давай, давай! Ну слушай, Сокол молодец, конечно. жестко надо с ними играть, жестко. Не пускать их. Сокол отрабатывает за всех. Вот уже 8-я минута, видишь, они пытаются. А нам надо вырывать на контратаку. Мы раньше так не играли, чтобы Да. 8 минут продержаться Да. против отца. Нам на первую минуту гол забивали. Особенно Атлант. Ну, пас никуда, ребята, играйте в пас, уже пора играть. Просыпайтесь. Встретить! Встретить! Молодец. Давай! Блин. Молодец. Конечно, первый раз бросили поворот. За 8,5 минут. Вперед, вперед! Надо вдвоем идти, а не по одному. Все, красавчик, сын, молодец! Молодцы, 9 минут, блин, охренеть, как продержаться. Слушай, так можно на 0-0 идти.
Блин. На 10-й минуте первый гол. Защитники раздолбай, нам тут выбивать и мешать, не катиться рядом. Дали, просто дали. Атакуйте, атакуйте. Давай, ребят, вперед! А в ворота было пошел. Маленький бросок. Блин, не потаки никого, а? Сейчас удаление будет с нашей стороны. Смотри. Клюшкой. Играй клюшкой. Задержкой. Ну он вот это делал. Ей лет 14. Откуда ты знаешь? Нет, Савин, его молодым. Практикуется? Поэтому не слышно, что так более спокойно. Пьяно.
жми. Что-то, что мы в меньшинстве. Да. Это ж хорошо. Время жрать, конечно. Встречай! 10 секунд еще. 3, 2, 1, выходи! Не откатывайся! Раньше Атлант нам громил хорошо, на даже первых 5 минут. А тут Воробьев из этого, Да, Воробьев, который, блядь, а его гасит. ну его Соколов гасит на самом деле. Да. Соколов прям мне сегодня очень нравится. Защиты реально отрабатывает. Опа! Удаление! Удаление! Сейчас походу этого поставить, естественно. Вон Лили идет флагом. Мне понравился Люха вот этот, прям поймал, спокойно из угла, я такой,